Добрый день, меня зовут Лена. Я хочу рассказать о своем любимом кокосовом масле. В данный момент я использую кокосовое масло торговой марки Чанди. До этого я пользовалась маслами других фирм. Они были искусственные, с характерным сладким запахом, таким специфическим. Также они плохо впитывались в кожу, оставались на одежде и э, ну, кожа была не очень приятная, не, я бы не сказала, что очень хорошо увлажняли. Косовое масло данной торговой марки я использую не только для кожи, также я использую его для волос. Для кожи я его использую в разных абсолютно моментах жизни, я могу использовать его для хода на пляж, да, перед пляжем мажу, наношу масло на кожу и благодаря этому получается ровный, равномерный загар. Также я его использую после душа, наношу на влажную кожу. Оно хорошо увлажняет, очень быстро впитывается. Если вы все же получили солнечный ожог на пряжу, вы можете смело намазать это маслом. Оно облегчит ваше состояние, да? немножечко уйдет жжение, уберется температура кожи. Ну, то есть вам будет гораздо легче после его нанесения. Также я его использую как профилактику для волос. Каким образом я его использую? Я его наношу только на кончики волос, для того, чтобы волосы не пересыхали и не секлись. Но я не наношу данное масло на кожу головы, так как я знаю, что кокосовое масло может забивать поры кожи головы, и, естественно, может возникнуть обратный эффект. Абсолютно спокойно наношу его на кончики волос. Нет никогда жирного отблика, волосы не тяжелые, легко расчесываются и всегда подпитаны. Еще я использую данное масло после гепляции, например, как средство для увлажнения, средство противовоспалительное. Также использую его после маникюра, педикюра, наношу на ногти и на кутикулы, для того, чтобы не было ни раздражения и кожа выглядела красивой и ухоженной. Поскольку данное масло является натуральным, не пугайтесь, если оно загустеет. Данное масло загустевает при температуре ниже 25 градусов. Если же температура выше, масло, соответственно, тает. Поэтому оно бывает двух консистенций. Оно бывает твердое, а оно бывает мягкое. В, любой из, в любом из этих состояний вы можете абсолютно спокойно использовать это масло, наносить на кожу, ничего не бояться. Если же вам, как и мне, не нравится густая консистенция данного масла, вы можете абсолютно просто его растопить. Просто поставить бутылочку под струю теплой воды, подержать. 2-3 минуты оно растает, и вы его уже в жидком виде можете наносить на кожу. Сейчас с помощью пробника я вам покажу, насколько быстро кокосовое масло Чанди впитывается в кожу. Наносим небольшое количество масла на кожу и аккуратно его растираем. Как вы видите, впитывается оно фактически моментально. Уже на коже его практически не осталось. Оно хорошо питает кожу. Вы даже можете абсолютно спокойно перед выходом это делать, не боясь того, что масло оставит следы на вашей одежде. То есть вот таким вот образом, вы видите, масло уже стало. Все, что я хотела рассказать о кокосовом масле. Надеюсь, что мой опыт будет полезен многим в выборе правильного кокосового масла именно для вас. Ну и в завершении всего прочего я также хочу отметить, что это масло действительно очень приятно пахнет.